завидаю своей наивне. И поэтому сейчас не спится мне. Я беду, качаю колыбельную печалью, и никто не будет знать, как я грущу. Засыпай, моя обида, никому тебя не. Toen ik daar naartoe reisde, was het voor mij ontzettend zwaar en de gevangenistrein. En ja, net zoals de Tweede Wereldoorlog eigenlijk, je wordt in een hok gestopt zonder eten en zonder drinken. En je mag blij wezen als je 2 dagen rijdt, dat je 1 keer naar de wc mag. Dus dat was voor mij behoorlijk zwaar en daarom ja, heb ik wel een reden om dit echt nog te zien. Van, om weer die reis te maken eigenlijk. Kijk, nu ben ik wel in vrijheid en nu gaat het wel anders, maar dan, ja, dan denk ik dat toch nog die gevoelens boven komen van hoe was het toen. Так, Мелстейт Даниэле родилась 24 января 1975 года в городе Амстердаме, Королевство Нидерландов. Арестована 2 июля 1995 года за контрабанду наркотических веществ. Ik schaam me niet, want ik heb het feit wat ik gepleegd heb, heb ik gepleegd omdat ik toen vond dat het voor mij nodig was. Ik ben gewoon stom geweest. Ontzettend stom dat ik het gedaan heb. Окончательно назначена срок наказания 6 лет лишения свободы с конфискацией имущества и назначить отбывание наказания ВК общего режима. Применить принудительное лечение от наркомании. Mijn leven is voor de gevangenis al heel zwaar geweest. Ik heb altijd mijn leven zelf moeten leiden. Ik heb altijd werk gevonden. Ik heb altijd zelf moeten doen, zonder mijn ouders. En ja, ze hebben me gewoon vaak genoeg laten zitten en laten staan. En op het moment dat ik het nodig had, ja, dan waren ze er niet. En dat is, ja, dat is nu nog steeds heel moeilijk. Nou, ik zou wel trots zijn op het feit van als ik daar bijvoorbeeld in het kamp ben, bijvoorbeeld om te laten zien van nou jongens, kijk naar me, zo zie ik er nu uit en zie je wel dat ik er gewoon normaal uit kan zien en zie je wel dat ik een normaal mens ben. Зачем столько много купляете? Я купила этого Пашки Трима на зону. Там я дешевле там купить. На втором этаже? Да, на втором зоне. Поэтому я купила Трима. А, ну и хорошо, спасибо за то, что приходите еще. Спасибо. Dit is eigenlijk gewoon een boodschap voor de mensen in Europa, bijvoorbeeld, die het niet weten wat er aan de hand is.
Пойдемте. Пойдемте. Dat ze wel beseffen daadwerkelijk van waar heb ik nou precies gezeten en wat is er daar gebeurd en hoe heb ik daar geleefd. Want af en toe, ja, dan vertel ik mijn verhalen wel in Amsterdam, maar het wordt niet allemaal de ene keer wel serieus genomen en de andere keer denken ze van ja, het zal wel. Возьмите. Можно? Все, проходим. Лида, открой дверь. Ja, ik kon het allemaal niet verkroppen allemaal. Het feit dat ze me zomaar vast konden houden, het feit dat ze het recht over me hadden, het feit dat ik niks te zeggen had. Mooi vandaag hebben we. Je mag niet meer bepalen over dingen. Als er gegeten moet worden, zeggen hun dat. Als ze geslapen moeten worden of lichter gaan naar, zeggen hun dat. Als er gewerkt moet worden, dan moet je werken. Je kan niet in je bed blijven liggen. Je moet gewoon opstaan en naar het werk gaan. En als je dat niet doet, dan moet je wel uit je bed gehaald. Nou, het kruid morgen. Kan je ze. En dat zijn gewoon feiten, ja, waar gewoon heel moeilijk mee te leven is. Dat is het. Капли бьют по стеклу, догоняясь, сливаясь друг с другом. Грустный дождь задает свой простой, незатейливый ритм. Без любимых друзей, без привычного тесного круга. Загрустил, заскучал я с гитарой подругой своей. Серебром шелестят, отзываются нежные струны. Утешает, как может, завидную верность храня. И как капли дождя, мы сливаясь, вырастаем друг с другом. Разбиваются в путь все невзгоды, поют небеса. И как капли дождя, мы сливаясь, вырастаем друг с другом. Разбиваются в путь все Как тебе? Вот. Сидишь? Как? Ну-ка. Ну, нормально. Чисто, спокойно. Работа есть. Дома есть.
Сразу устроился на работе все? Не, не сразу. Я год сдала, ну, потихонечку там, ну, лечила там. Ну, у меня была там много, ну, зубов было плохо. Я была зубном там 7 месяцев. А после года я начала работать. Ты сейчас работаешь? Я сейчас работаю в офис в Амстердам. Я учу там детей, ну, я ходила в школу. Но я там учу детей, которые, ну, с криминальной, что если будет дело криминальное, а, ну, там, я говорю, это плохо дело. Ну, я объясню, да, там дети, там, что криминально плохо, не надо делать. Если будет дело, смотри на меня. Но потом я рассказываю, что у меня была, ну, на зоне там. Ну, что там, что я здесь ела, там, ну, жить такая здесь была. Тянула опять зонт, как вспоминала? Еще как. Все девчонок всех. Да. А ты сейчас здесь как? Тяжело осталось? Или? Нет, уж мне осталось тоже. Я комиссию на УДО прошла, жду суд. Да. Я также работаю бригадиром. Уж 5-й год, наверное, пошла. Уж тоже домой хочу, не могу. Устал тоже уж прям. После устала, да? Устал прям, морально устал. А там менты там ничего не сделали с этого? Ой, ну сейчас не так, как стало раньше. Нет, раньше они... как-то все. Сейчас работа, работа, работа. Сейчас даже в ШИЗОД был никого. Ik ben gewoon blij dat ik uit die visuele cirkel gehaald ben waarin ik zat. Van het criminele wereldje. Wat en... is dat precies voor een visuele cirkel? Dat is, ja, je leeft in een groep en je leeft in een soort lijn. En ja, die lijn, ja, die kon niet doorbroken worden. Het was altijd hetzelfde, weet je. Elke dag in de kroeg zitten, elke dag nou, een jointje roken, elke dag drinken. Af en toe... ja, dan heb ik nog wat zwaardere dingen, zoals cocaïne en ecstasypillen. En ja, ik kwam er niet meer uit op een gegeven moment. En dat was voor mij heel moeilijk, gewoon om daaruit te komen. Ik ben eruit gekomen omdat ik hier vastgezeten heb. Ja, ik had hier de mogelijkheden niet. Ja, toch 3 jaar gezeten hier ook. En in de gevangenis helemaal was het gewoon, ja, niet te krijgen, laat ik het zo zeggen. En ja, in het begin heb ik wel moeite mee gehad, om helemaal te trillen in mezelf. Omdat ik, ja, toch een soort van afkicken. Maar na een jaar ja, was ik eigenlijk weer genezen, zeg maar. En ik was, ja, nu ik hier zit, ja, in mijn vrijheid, wel weer in de zone. Maar ja, ben ik blij dat ik er vanaf ben. Hoi Marine, как тебе дела? Дела хорошо. Ну все. Нормально. Ты скучала без меня? Ну, конечно. Ну как у тебя дела? Отлично, свободно все вообще. Ну, понятно. Ну, я 98-й освободилась отсюда, в Мордовии. Рассказывали. Да, и сейчас я дома устроилась в Амстердам, и устроилась опять работать. Больше сумка ходить не будет. Что ты здесь пробовала? Как? Ну, здесь, в зоне. Ходила 1.5 года на зоне. А я была еще наркозона. Еще была Тибирск была еще. А после этапа, конечно, турма, 5 турма. Ну, наверное, 4 турма я была вообще. А вообще 6. Ну, ты знаешь, как у меня тяжело тогда было вообще. Но по-русски не умеешь, а сейчас как? Да. Отлично, да, ну все. Сейчас говоришь хорошо. Да. Ты пришла, ни одного слова не знаю. Да. Ну, ты помнишь, ты меня учил? Да. Правильно? Ни одного слова не знаю. Да. С наркотиками все? Все. Совсем все? Совсем. Только пить немножко, понимаете? Не, ну, можно, ну, можно немножко, пить. Да. Ну, ее привели к нам в камеру в 95-м году в Лефортовской тюрьме. Она плакала, конечно, очень. Она первое время вообще очень трудно, ну, приживалась очень трудно, кушала плохо. Суп вот она вообще, например, первая не ела. Мы ее приучали ко всему. То есть, в принципе, первое время сидела на одном хлебе она. И плакала, и кричала, и все. Она, ну, совсем не разговаривала по-русски вообще. То есть у нас начинала с нуля просто, с первых слов там. Ничего не знала. Я учила немножко голландский, она учила русский так вот, путем обмена. «Я тебя люблю» и «Икхау». Фан Яо, по-моему, так, да? Ну, можно сказать, что была любовь. Но я говорю, что у меня вот, хоть и по тюрьме, но они остались самые лучшие воспоминания вообще, самые лучшие. Все равно никто не увидит Карибова там. Пока не волнуйся.
Да ну не надо, не надо. А когда? Во сколько? Можно скажи. Сегодня, можно завтра. А ты еще здесь будешь? Да, сколько дней? Да. А Венерка? Потом. Да? Да здесь Анжела. Мишкова, Михай, Панкратова, Романовская, Рудковская, Селезнева, Севрюгина, Терешенко, Верденко. Лазарев, вот он. Откуда? Да-да. Особенно Шакалова. Так, Анжела, к вам прибыла ваша подруга из Голландии, Даниэла. Вы ее знали? Да. С Даниэлой я познакомилась в 97-м году, в сентябре месяце. Я приехала только в эту колонию сюда, и мы познакомились с Венерой и с Даниэлой. И начали дружить вместе. Даниэла была... хороший друг. Я в ней была уверена со всех сторон. И в Венере. Вот после того, как они уехали, я здесь, ну, не могу себе найти. Я общаюсь со всеми, но не могу себе найти, но такого друга, вот как они были у меня. Я с ними о всем могла поговорить, посоветоваться. Дружба в лагере – это значит многое. Здесь друзья проверяются на все, потому что здесь постоянно, 24 часа в сутки, со всеми общаешься, всех узнаешь и на прочность, и ну, со всех сторон узнаешь человека. Здесь очень трудно найти хорошего человека, хорошего друга. Toch wel, ik miste de kampen juist heel erg. Toch wel. Ik miste de mensen om me heen. Ik miste de praatjes om me heen. Ik miste wineren natuurlijk. Ja, ik miste de manier waarop ze met mij omgingen. En ja, in Nederland, ja, de eerste jaar dat ik in Nederland vrij was, waren er ook wel mensen om me heen en mijn familie. Maar ja, ik was toch veranderd en ja, niet iedereen... Dat is wel logisch, niet iedereen ja, die kon daarmee omgaan meteen. En ja, hier wisten ze hoe ik was en hier wisten ze hoe ze met me omgingen. Hoi. Rudy, dit is Camilla. Wat doe je сейчас? Бригадиром, мастером сейчас работаю. Как будет мастер? Я не понимаю это. Ну, бригадиром. Бригадир, да? Да. Нормально ли там? Да. Базу даю. Ну, надо держать. Надо хорошо работать. Будешь ходить на УДО. Какой месяц там? УДО в июне. Но, видишь как? Нормально. Еще мало осталось. Может, все получится раньше было. Да-да. Ну, я передачу тебя, ну, сделаю тебе. Ну, там, угу. Сигаретка там. Ну, я покажу, сиди. Сигаретка я тебе взяла, там. Еще-нибудь, шоколад там. Ну, посмотрим сейчас. Угу. Вот, видишь как? Там сигареты там, например, там масло. Ну, нормально. Угу. Прима, конечно, тебя купила. Понимаете? Voor mij is het beter geweest dat ik hier, dat weet ik wel zeker. Het is voor mij beter geweest dat ik hier vastgezeten heb. Omdat ik denk als ik in Nederland vast had gezeten, dat ik misschien daarna weer hetzelfde had gedaan als wat ik, waarvoor ik gezeten heb. Сейчас все промокнете, а побыстрее повторим. Wat ik hier geleerd heb zijn een hoop dingen voor mezelf dan.
Ik heb onder andere geleerd leren te naaien eigenlijk, achter de naaimachine. Ik heb nog nooit van mijn leven achter de naaimachine gezeten. Ik heb geleerd om met mensen om te kunnen gaan. Met wat voor karakter dan ook. Om iedereen te respecteren en iedereen in hun waarde te laten, dat is vooral. Ja, een soort discipline van opstaan, weet je. En van, ik moet werken en ik kan niet in mijn bed liggen. Ook nu nog in Nederland heb ik dat van, nou Daan, je moet uit je bed. Want je moet gewoon werken, klaar. Ik ben nou een arm er aan het opzetten. Dit heb ik zo'n 200 keer per dag gedaan eigenlijk, toen ik ook werkte. En nou, je ziet het, het gaat een beetje moeilijk nou, omdat het watten zijn. Maar normaal gesproken hebben ze ook een ander materiaal wat er tussenin zit. Nou, en dan gaat het echt achter elkaar. Ze zijn nog even wennen, maar normaal gesproken lukt het wel aardig hoor. Ja, ja. Vingers gaan, ik zou best nog wel een dagje willen werken hier al. Ik voel het weer helemaal in mijn vingers. Сливались друг с другом. Грустный дождь задает свой простой, незатейливый вид. Без любимых друзей, без привычного тесного круга. Загрустил, заскучал я с гитарой, подругой своей. Серебром шелестя отзываются нежные струны. Утешает, как может, завидную верность храня. И как капли дождя, мы сливаясь, вырастаем друг в друга. Разбиваются в пыль все невзгоды, поют небеса. И как капли дождя, мы сливаясь, вырастаем друг в друга. Разбиваются в пыль все невзгоды, поют небеса. Check it out, check it out. Here we go. That's all right. Come on, teach you what I'm playing. To the front, to the front. To the back, to the back. From the head to the back. And the rap to the rap. Every woman outside has their own. Telling me that for a lot of the other. Can I hear all the time cussing of it? I must have played on the rainbow. You look good, can you see? Ik ben hier gelukkig geweest omdat ik Wineren gevonden had. Omdat ik had eigenlijk iemand gevonden, een persoon gevonden die mij begreep. Ik had een persoon gevonden die me met alles hielp. En ja, we hadden ook wel eens ruzie natuurlijk, maar ja, dat hoort er gewoon bij een normale leven. Maar dan nog, ik heb hier echt een soort leven gehad. Een leven zoals dat ik dat wilde gewoon, weet je. En ja, het was wel zwaar, maar ondanks dat het zwaar was, beviel het me wel hier ook. Мы сдала тебя целый час. Ну, на целый час опоздал поезд. Ладно? Да. Я только уже отстала. Мой отряд, она попала, потому что я пошла с ней знакомиться сразу первый день. Во-вторых, я пошла всем нарядчицам там говорить. Я говорю, хочу, чтобы она была в моем отряде. Потому что я не хотела, чтобы ее в другом месте могли ее раздеть, разуть, то есть, ну, снять вещи, то есть выгоды найти. И я даже с ней беседовала. Я говорю, просись ко мне. Ну, она сказала, я хочу во второй. Ну, так она, в принципе, попала во второй. Но у меня было вот такое чувство, что я без всякой корысти, то есть у меня есть все. А там ее просто разденут, разуют и. Будет она ни с чем. Она слишком добрая.
Ну все, ты боишься? Ничего, да. Как? Зай, ну, честно говоря, я даже не знаю, у меня какой-то вот... Я не хочу, но у меня какое-то внутреннее. Присосы? Сердце бум-бум-бум-бум? Да? Ну, сердце бум-бум не знаю, но то, что вот все внутри, вот как-то вот так вот, я не знаю просто. Ну, я не знаю. И вроде бы как-то все хорошо, и вроде бы... Ну, честно говоря, я не нервничала, чтобы вот так сказать. Ты не подумала, да, что это так я будет? Я не знаю, какой-то внутренний вот этот. Звонок, Вин, теперь можно сама. Как сейчас чувствуешь вообще? Не знаю, у меня дрожат ноги, у меня сердце ёкает, и вообще мне хочется плакать. Не знаю почему. Вот. Ну просто не из-за того, что там что-то, а вот именно, ну как-то вот. Ну это все пережитое, да, вот это больное. Ну ладно, ничего. Все будет нормально. Да. Ладно? Да, все будет, я думаю, нормально. Главное, все позади. Главное, все позади. Конечно. Главное, чтобы вот они тоже поскорее все вышли. Конечно, это самое главное. Винь, а ты к нам не придешь? В отряд не зайдешь? Я старалась с ней как-то общаться, то есть, ну, поддерживала и морально, там где-то... Ну, вообще полная поддержка была. Где-то и материально, естественно, потому что ко мне всегда приезжали, часто приезжали. Естественно, и материальная у меня была к ней поддержка, и в основном чисто душевная поддержка. Ну, для такого человека, как она, далекого от своей страны, это очень важно. She is sorgsam and yeah. For me is my alles hier. And als zou ze met anderen verliefd worden op een ander, zou ik dan ook van haar blijven houden tot het einde van mijn leven. Voor mij verandert dat niet gewoon, omdat zij gewoon daadwerkelijk de enige persoon is die ik ook vertrouw en waar ik van hou gewoon. Ik vertrouw er ook echt, nou, 100.000% gewoon. I think here most of the girls they are couples. I don't blame them doing that, because you can see now most of them like me now. This is my 4 years in the prison. I think I can't patient. I can't patient until I get outside with man. But most of the girls here, they can't bear that. And I also reason to it. So I feel there's nothing bad on it. So that's why they do that. But if they're good couples, you know, like now, Venera and Daniel, they went to free life, they meet each other again. I think that's the best couple. Да, мы жили вместе. У нас не было кроме... Вот мы были вдвоем и все. Мы считали нужным там пригласить кого-то. Мы приглашали, там угощали. А если мы не считали этого нужным, мы этого не делали. Мы жили чисто для себя. Потом вот у нас там Анжела Шакалова была. Очень хороший человек. И вот втроем иногда были. Ну, Вин. Ну, Вин, все нормально. Все нормально. Ты мой маленький. Ты мой шикаренок. Ну, как она? Привет. Кадила, видишь? Покудела. Да? Да. Ну, а я Дана спрашиваю, она говорит. Пойдем к нам. Ты мой маленький. Не могу. Вин. Вот это я любила всегда. Да. Ничего всё. Страшного. Да. Шоколина. Шоколинка. А я? А видишь как? Да.
Мамочка! Мамочка, да? Смотрите. Уют. Уют. Молодец. Еще бы вот так вот повесить все вот это дело. Здесь накрыть поляну такую, то есть это кофе, шоколад. Балкон открыть, сигарету. Поэтому ты спишь здесь, да? Да. А мы, кстати, всегда вот здесь вот так вот закроемся. У меня стул, но сейчас убрала его. Закроемся, открываем ночью. Еще стол у тебя. Да. Ну, стул у нас. Стол вот этот ваш стол. Стол наш, который мы сделали. Вот сюда ставлю, но только его сейчас убираю, потому что милиция говорит убирать. Смеется все так же. Убирать, и все. А verliefd op elkaar zijn is in principe niet moeilijk. En hier ook niet. Maar zodra je dingen gaat doen die, ja, zoals met elkaar bijvoorbeeld het bed delen, dan dat is gewoon verboden gewoon. Eigenlijk staat het in het boek geschreven van de zone, Sakon noemen ze dat, ik weet niet echt hoe je dat noemt. Zo'n strafboek, weet je, zo'n wetboek van straffen. Ook daar staat zelfs in dat het verboden is dat mensen in de gevangenis elkaar, dat ze verliefd worden eigenlijk. Ja, maar het is wel ten strengste verboden. Maar jullie deden het al? Ja. We schermden deze kant af, we schermden hier ook een kant af. Hier hangden we allemaal jassen overheen en dat het ook dicht was, weet je. Of ook een laken zelfs. Nou, dat was heel... En dan was, ja, niemand kon ons zien, wel horen natuurlijk. Dus zo intiem was het eigenlijk ook niet. Maar ja, omdat wij daar ook geagreerd waren en het gewoon was. En ja, en het, wij waren niet de enige die dat deden. Ja, mensen letten er niet op, weet je. En ja, wat er achter de lakens gebeuren, dat zover ga ik niet in details treden. Ну, любовью эти отношения, например, я не знаю, как... Да, это там это, естественно, вроде как любовь. А когда я здесь, то есть уже совсем вольный человек, у меня уже поменялось всё-таки вот это. Я её уважаю, люблю как преданного друга. То есть как, ну, человека, который был со мной всегда трудную минуту. Ну, люблю ее именно вот за то, что она есть, что есть такой человек, как она. Elke dag gaat er wel een moment voorbij dat ik aan haar denk. Elke dag. En dat is al vanaf sinds dat ik vrij ben. Nou, eigenlijk vanaf de eerste dag dat ik haar hier ontmoet had eigenlijk. Het liefst zou ik gewoon met haar gewoon normaal leven, huisje, werken, met z'n tweetjes. Waar? Maakt niet uit waar. Als we met z'n tweeën kunnen zijn. Ну, мое будущее с Даниилой я не могу сказать, что это будет совместно всегда. Где-то там встречаться, дружить, это да. А вот чтобы совместно идти по жизни, это, мне кажется, будет тяжело мне, потому что я чуть-чуть другого плана человек. Мне это я не смогу, наверное. Указом президента Российской Федерации от 8.11.1997 года о помиловании срок Даниэле сократить до 3 лет лишения свободы. Таким образом, освобождена 28 апреля 1998 года по президентскому указу из мест лишения свободы. Досрочно. Прощание – это было что-то такое. Я была на работе, то есть остала во время обеда, она вышла. И тут прибежала одна девочка и кричала, что пришли помиловки. Ну, естественно, я, сломя голову, вся понеслась. И там стояла Дана, плакала, то есть и смеялась. То, ну, и там и радость, и слезы, то есть все было у нее. Ну, конечно, это была очень такая трогательная сцена. То есть я там принимала просто валерьянку, потому что у меня тряслись руки, у меня тряслись ноги, я ничего не соображала. Хорошо, опять-таки, была со мной рядом Анжела, то есть, которая там помогла ее собрать дорогу и отправить ее. Voor mij was het ontzettend moeilijk. Ja, ik heb we gingen met de trein naar huis en ik heb de hele nacht liggen huilen. Ja. Hele nacht. Gewoon zitten huilen. Liefst had ik gebleven.
Все, давайте сейчас слева. Да. Спасибо, что приехали. Я рада была вас видеть. Ну еще бы. Все, давай. Ну, ты че? Ну, Макарова, иди. То ли бури, то ли грозы, по ночам приносят слезы, и поэтому сейчас не спится мне. Засыпай, моя обида, никому тебя не выдам никогда. Даже милому. Waarom was je hier nou gelukkiger dan in Nederland? Omdat ik hier toch wel erkenning kreeg voor de dingen die ik deed en in Nederland niet. Wat voor dingen? Nou, voor de dingen die ik deed. Als ik hier hard werkte, dan kreeg ik ook inderdaad commentaar van, nou Daan, je hebt het goed gedaan. Maar in Nederland, nee, gebeurde dat nooit eigenlijk. Van, nou Daan, je hebt het goed gedaan, nou Daan. Ik kreeg nooit erkenning eigenlijk voor de dingen die ik deed. En ja, daar heb ik nu nog steeds moeite mee eigenlijk. In Nederland. Nog steeds eigenlijk. И поэтому сейчас не спится мне. Я обиду качаю. Колыбельною печалью, и никто не будет знать, как я грущу. Засыпай, моя обида, никому тебя не выдам никогда. Даже милому. Здорово, благодарю. Спасибо, дорогой. Вот девочка.